Давай, угадывай, какой где твой подарок. Так, это Наташа. Да, давай. 16. Я вас поцелую, девочки. Мама, Ника, ты дура. Красота! Подожди, открывай. Это не тебе, а мне. А у тебя волос уже нет. Ключ? Не ключ? Это, да? Викочка, переведите для матери. Ой, по-моему, да? Вот это мое, да? Вот это, по-моему, мое. А вот это мое. И бенд-календарь золотого яблока. А зачем я заказываю, если ты шить умеешь, а? Мама,